свете наук Сергей Бог-Лесков. Сегодня мы вновь оказались на этом уютном складе для того, чтобы снова самодельничать. У нас имеются все такие же белые панелечки, из которых мы намерены сделать нечто невероятное. Дело в том, что на 8 марта мой замечательный мужчина, прекрасный, мне подарил компактную посудомоечную машину, но поставить ее, даже учитывая, что она компактная, совершенно некуда. В связи с этим мы, как крутые самоделкины, решили сделать кухонную тумбу с двумя отделениями внутри, с открывной дверцей, на которую можно будет поставить посудомоечную машину. Вот, поэтому наблюдайте за процессом, наслаждайтесь. Вот. Доброго вина, так добрый вечер. Привет с большого поддона. Итак, что мы уже сделали? Новый формат видео для меня такое новое, свежее, ладно. В общем, что мы уже сделали? Мы одну эту панель распилили пополам по необходимой длине, но ширина у нее оказалась маленькая, и они все такие заготовочные вот эти вот плиточки, они все не подходят по ширине. Что мы будем делать? Мы будем колхозить. Посмотрим, получится ли это закастомить, а не заколхозить, потому что, смотрите, мы когда делали шкаф, который вот был у меня в сторис, который вот с полками, мы когда его делали, в целом там справился герметик акриловый. Вот. Здесь хотим попробовать шпаклевкой. Белой шпаклевкой. И, соответственно, мы, в общем, одну эту деталь распилили на вот такие вот. И получается одна конструкция. Нам ее сейчас необходимо соединить. Верно? Все верно. Вот. Сейчас мы этим как раз и займемся. Год за годом растут большие города. Так, ну что же. Девочки, смотрите, что мы с вами делаем. Для начала сделали левую стенку будущей тумбочки. Немножечко защелина есть, но это все, я думаю, что мы зашпаклюем герметиком. Ой, не герметиком, а шпаклевкой поддержим специально. Специально только это правда, но я на этом не буду. Сейчас будем делать правду. В общем, две деревяшки, верхняя и нижняя, для скрепления створок, а это для скрепления створок, плюс она будет держателем полки внутри тумбы. Вот, таким же образом делаем еще одну сейчас полку. Итак, снова возвращаемся к вам, дорогие друзья. Показываю вам верхушку. Значит, это будет верх. Ты можешь комментировать. Комментирую, я показываю. Это верх. Верх должен был быть немножечко покрасивее, но мы немножечко перепутали. Эти планки надо было с той стороны сделать, чтобы вот это была верхушка, плюс-минус такая красивенькая. Но по факту получилось то, что у нас верх немножечко не то, что я хотел, но она все равно будет накрыта посудомоечной машинкой, и это все закроется шпаклевкой. Надеюсь, она высохнет и будет нормально. Совершенно верно. Это рабочая сторона, на которой будет находиться посудомоечная машина. Скрепили, опять-таки, по ширине не сходилось. Вот он стык, он идеально ровный получился, то есть прям вообще. Здесь пришлось задействовать чуть-чуть больше креплений, получается. Вот, но все так же на 3 деревяшках. Все, мы подписали, что это верх. Теперь таким же способом мы беремся за нижнюю часть
этой тумбы. Мы рады встрече, но если кто-то не здоров, так я отвечу, что мы без докторов болезни лечим. Бокалом доброго вина, так добрый вечер. Пошел почти 4-й час нашей, так сказать, работы. Ну, тут немножко уже сказывается какая-то усталость, видимо. В общем, это дверка. Я надеюсь, что шпатлевкой вот этот шов замажется. И еще суть в том, что мы немножко косякнули с ее размером, не в плане замеров, а в плане отпила. Отпилили мы наискосок, и теперь пришлось выравнивать и убирать, сколько, 4 миллиметра? 4 миллиметра, то есть теперь страшно, не появится ли зазор. Ну, снизу, наверное, логичнее будет, наверное, снизу ее крепить в неровность. В общем, нам остался один элемент. Этот элемент полочка. Сергей Юрьевич сейчас производит замеры по состоянию нейтрально уставшей у меня конкретно, у Сергея Юрьевича. Не очень. А теперь? Он знает. Так что финальный штрих, далее упаковываем и тащим все это домой. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises, tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise, tu ne vois même... Значит, забыли одну очень важную деталь. ДСП. Задняя стенка нашей тумбы. Вот она. Мы сейчас ее сделаем. С полкой мы тоже накосячили. Но это не страшно. Это не страшно. Поехали. Facile à dire, je suis gnangnan et que j'aime trop les blablabla, mais non, non, non. C'est important ce que t'appelles les ragnagnas, tu sais, la vie c'est des enfants. Et comme toujours, c'est pas le bon moment. Какая задняя створочка получилась. Очень симпатичная и ровная. Главное, что по размеру. Значит, по объемам. Смотрите, как обстоят дела. Вот объемы этой тумбы, и полки, верх, низ, боковые створки, задняя стенка и дверка. На все про все ушло 3 часа 15 минут где-то. Вот. Пару раз мы там косякнули в некоторых местах. Я вообще конкретная такая тумба-юмба. Будем надеяться, что это не критично. Будем надеяться, что это не критично. Если будут какие-то критичные моменты, то, скорее всего, просто надо будет придумывать какой-то... декорировать это чем-то придется. Типа шпатлевка, акварель там, или какие-нибудь другие изящества. Все. Гаделла, мы пошли домой. Итак, ну что, вот мы и дома. Вот наша посудомоечная машина Weissgauff. Здесь также все детали. И мы сейчас будем все это дело собирать. Так, я сейчас займусь шпатлеванием.
Вот такая шпаклевка у меня. Сергей Юрьевич прикручивает к дну ножки в данный момент времени. Так, спустя еще пару часов у нас получается вот такая вот любопытная конструкция. Ну, нехитрым способом мы выяснили, что в целом она способна держать вес. Как минимум 65 килограмм. Вот. Ну, слезай уже с нее, бедный. Значит, на сегодня это, пожалуй, все. Ввиду того, что уже достаточно поздно, сейчас уже не посверлишь, так что завтра будем уже доделывать ДСП. Значит, сейчас мы еще сюда поставим полку. Да, вот это общий уже такой результат. То есть по передней стороне здесь кромки белые. Это все сейчас шприцом со шпаклевки будет заделываться. Сзади будет ДСП. Здесь будет полка на среднем уровне. И, значит, здесь будет дверца здесь. Вот. Ваши комментарии. Ну, пока что ничего получается. Честно, не очень уже нравится. Может быть, не той стороной ставим? Я думаю, не стоит. Ну, в общем-то, полки это дело такое, их можно переделать, в отличие от целой конструкции. Вот, поэтому на таком результате пока заканчиваем. Вот. Все. Доброй ночи. Так, ну, всем снова здравствуйте. Сейчас будет еще бонусное видео. В общем, я, наверное, сейчас покажу в целом вообще все наши эти задумки. Уже прошло достаточно прилично по времени. Это первое самое, что мы сделали, это вот такой стеллаж для книжек, вот фоторамок, для вот этих всех прелестей, вот этой радостей. Вот так он выглядит. Мы такой нашли на мегамаркете, его цена 6, где-то 6 тысяч рублей. Вот, и сделали по его подобию сами. Это то, с чего мы начали. Значит, давайте сразу к самому вкусненькому, о чем, собственно, и было видео. Вот, готовый вариант. Вот так это все выглядит. Сейчас покажу понагляднее. Вот, значит, стоит вообще чудесно, все очень нравится. Сейчас покажу подробнее и расскажу все. Значит, смотрите, в чем дело. Значит, здесь у нас, получается, терялась бы способность к открытию дверцы, поэтому дверцу мы сняли. И чтобы не оставлять эту зону открытой, дверцу нельзя пропилить, так как съемная квартира. И, соответственно, вот мы поставили сюда еще вот такой вот этот блок, как его, с пропилом для шлангов посудомоечной машины. Вот так это выглядит. Значит, этот шкаф зашпаклеван и покрашен. Покрашен плохо, объективно скажу. Вот здесь есть кусок отвалившейся краски, потому что, ну, не красится эта поверхность эмалью вообще, то есть здесь печаль. Вот такая ручка. Внутри, значит, уже здесь все используется пространство. Кстати, очень удобное пространство, невероятно. Прям освободилась кухня немножко. Вот, значит, здесь всякие емкости, таблетки для посудомойки. Здесь тоже приблуды. В общем, короче, шкаф этот на самых обыкновенных петельках. Прекрасно открывается, чудесно работает. Здесь, значит, стоит магнит. Да, и здесь он прикручен, соответственно, он уже покрашен, так скажем. Не будем вдаваться, да, в подробности. Суть в том, что вес имеет. Закрывается чудесно, держится тоже прекрасно. Стоит это все на вот таких вот замечательных ножках широких, очень хорошо, устойчиво достаточно. То есть здесь уже стоит посудомоечная машина Weisgauf. Невероятно и великолепно, очень удобно. В использовании уже она не один день. Вот здесь вот так в течение дня копится посуда. Значит, сюда закидывается таблетка, все это вот так чудесным образом закрывается, включается и работает. Ну и, короче, поставили, значит, вот сюда вот эту заглушку, и теперь вот это вот беспрепятственно открывается, доступ к мусорному баку, плюс есть нормальный достаточно вот такой доступ к раковине, то есть, я прошу прощения, вот прекрасно здесь можно вместиться, никаких сложностей. Короче, раз уж пошла такая пьянка, сейчас мы делаем вот такую вот штуку.
Я объясню, что это за штука. Попробую, пока как раз Сергей Юрьевич докрашивает. Мы тут шпаклинули, короче. Вот так эта конструкция выглядит. Сейчас объясню для чего, потом все равно конечный результат еще разочек засниму. В общем, суть. Суть, короче, в том, что мы пользовались водой, вот этих 19-литровые вот эти бутыли, там хвалинские воды, значит, с помпой, вот так наливали, но я очень много пью воду, и, соответственно, вот надо было что-то придумывать, в общем, и мы решили сделать так, как у меня было в квартире прошлой съемной, где я жила одна. Решили сделать вот следующим образом. Значит, мы заказали систему фильтрации воды Аквафор Кристалл, вот это из 3 этих блоков. Значит, и поскольку в ванной, ну что-то, ой, в кухне, прошу прощения, уже что-то нагорожено, ну конкретно, мы подсоединили ее вот сюда. Здесь это вот стиральная машина идет, и, короче, ну получается, что достаточно много проводов, плюс у этой системы у нее вот этот отдельный кран питьевой воды получается, то есть постоянная подача в любой момент времени питьевой воды. Вот так это выглядит. В связи с этим Сергей Юрьевич спроектировал, как он попросил уточнить, не самая лучшая его придумка, но тем не менее, я надеюсь, что выглядеть будет очень цивильно, очень красиво. Значит, здесь будет стоять вот эта конструкция, которая сейчас на покраске, которую мы скрутили, да, сейчас я видосик подставлю сюда. Значит, здесь панелька, из которой кран поворачивается, то есть можно повернуть кран в сторону раковины, чтобы сливалась вода, можно повернуть в сторону пола и набирать, например, в какие-то большие емкости, правильно? Это все будет прикрыто вот так здесь стеночкой. Эта вся система будет прикручена к боковой створке, которая здесь будет находиться. И, соответственно, здесь еще и будет закрытое такое пространство, достаточно приличное, да, так скажем. Ну, это в планах, по крайней мере. Вот так это пока выглядит. Я еще думаю, может быть, пусть получится, типа, порошок здесь хранить, там, например. Ну, такое. Вот, и отсюда, соответственно, будет кран. Ну, откуда-то. Не решили. Даже? Да, все верно. Все правильно сказала, ничего не упустила. все правильно. Только на эту конструкцию еще вешается сам фильтр. Да, я сказала, что вот во внутренней части будет висеть сама вот эта система. Вот. Еще, пользуясь случаем, добавлю, что вот это полное говно краска. Не берите ее. Дорогая собака. И яблоком она не пахнет. Здесь написано, что с ароматом яблока. Это все пока. De mes valises, tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise, tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre, ce serait pire. Quoi, toi aussi, tu veux finir maintenant? C'est le monde à l'envers. Moi, je le disais pour te faire réagir seulement. Toi, tu pensais. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Итак, Сергей Юрьевич. В общем, вот что у нас тут так получилось первоначальненько. Тут, конечно, вот еще надо будет шпаклинуть, там шпаклинуть с бочка. В общем, суть. Мы спрятали вот эти все провода с тяжечками, вот эту всю саму вот эту систему. И у нас появилось, во-первых, плюс пространство для чего-либо, да, для хранения чего-либо уже, да, как бы. Извините. А во-вторых, да, вот такой кран, значит, если нам нужно что-то, ну, в какую-то объемную тару набирать, мы кран сюда поворачиваем, подставляем, и у нас питьевая вода выходит. Значит, что у нас здесь стоит? Аквафор Кристалл. Первый фильтр на механическую очистку, второй на глубокую, третий финишная очистка. Короче, она полностью питьевая, расход 6000 литров воды на год на семью до 5 человек, вот такого фильтра хватает. Вот, значит, и следующим образом просто мы поворачиваем, открываем кран. И вот она, питьевая, совершенно чистая вода течет здесь. Ну, имба пача. Здесь у нас вода такая, здесь у нас вода такая. Ну, я считаю, это победа. Лучше уж всем уже пока, уже сколько можно, скажи. Мы месяц этим занимаемся. Да, и туда вот отлично отправляется порошочек, кондиционеры, то есть тоже такое место для хранения. При этом не будет на глаза так яро попадаться, так скажем. Ну, я считаю, это отличная вообще задумка.
получилось. Может быть, оно даже лучше, что не на кухне. Этот кран тоже, кран вообще такой достаточно аляписный получился, большой. В наборе шел в комплекте. Ну все тоже. Разговорилась я что-то с вами. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, прожимайте колокольчик. Всем удачи. Всем удачи, ребятишки.